волнуетесь? Да. Вы всегда поддерживаете его на соревнованиях? Чаще всего, да. Это Осетия, друзья. Спонсор выпуска – компания Силаруков, продукцией которой уже давно пользуются известные спортсмены. Резиновые петли, тренажеры для предплечий, ручки для армрестлинга на любой вкус, ручки на лямках, ручка с двумя насадками, цилиндр и конус, блоки, приставки к столу и, конечно же, сами столы для армрестлинга. У ребят есть сайт и группа ВКонтакте. Все ссылки на наших друзей мы оставляем в описании к видео. В городе Владикавказ я был несколько раз. Первый раз в 99 году на чемпионате мира. Мне тогда было 22 года, если мне не изменяет память. На этих соревнованиях, как я помню, еще участвовал молодой Казбек Залоев. Сейчас династию рукоборцев Залоевых продолжают Хаджимурат и Алан. Выступил я тогда неважно, проиграл бразильцу. Зато моя супруга Елена взяла золото чемпионата. Затем было выступление на А1, где я неплохо выступил, победив чемпиона Азии. В общем, с этим местом меня многое связывает. Вот она, знаменитая гостиница Владикавказ, где мы раньше проживали. Вроде бы ничего не изменилось, кроме нового корпуса, который пристроили к гостинице. Также бурлит грозный терек. Гуляют туристы, любуясь всей этой красотой. А местные аксакалы играют в шахматы или нарды, укрывшись под спасающими от солнца ветвями елей. Здесь проживают люди с разными национальностями: осетины, грузины, чеченцы, азербайджанцы, русские, татары, ингуши и многие другие. И как ни странно, живут они дружно. Люди здесь очень добрые и отзывчивые. Видя мои проблемы со здоровьем, всячески мне помогали. Никто не смотрел на меня косым взглядом, а узнав, что я занимаюсь армрестлингом, делали мне скидки на сувениры, которые я покупал. В этот раз у меня не было больших денег на крутую гостиницу, и я остановился в мотеле 5 звезд. 5 звезд – это название, а не уровень сервиса. Осетинские пироги. Друзья говорят, они дают силу. Правда? Да. Знаете почему? Почему? Потому что когда Богу молятся, без пирогов не молятся. Да? Только с 3 пирогами. Но мне понравилось. Мотель удобен для тех, кто приезжает сюда на машине. Круглосуточная охрана, парковочные места под навесами, зеленая территория с елями и туями. Те, кто любит тишину, запах хвои и чириканье местных птиц, тот точно не ошибется в выборе данного мотеля. А самое главное, тут очень гостеприимные хозяева, которые подчивали меня осетинскими пирогами из местного ресторана. Друзья, если честно, так вкусно я никогда не ел. Хаджимурат и Алан Залоевы, кстати, считают, что сила осетинских рукоборцев именно в этих пирогах. Я заказал себе маленький пирог, но когда мне его принесли, я был очень удивлен. Этот маленький пирог был с большую тарелку. Я было расстроился, что он пропадет, но утром ко мне пришел нежданный гость, и мы съели этот пирог пополам. Ну что, пора на соревнования. Жди меня вечером, мой новый хвостатый друг с осетинским большим пирогом. За ужином я расскажу тебе, кто завоевал пояс малой абсолютки на турнире AMC. Ну а начнем мы свой рассказ о турнире AMC 75-й категории. Здесь, на мой взгляд, сразу намечаются два лидера. Это Алан Залоев и Артур Макаров. Но вот кто из них станет чемпионом, я предположить не решался. Да и, наверное, мало бы кто смог. Они оба шли как бульдозеры, сметая всех на своем пути, пока жребий не свел их между собой. Алану нужно было отстоять свой титул чемпиона AMC. А это намного ответственнее, чем завоевать. Но Алан сделал это очень уверенно. Такое впечатление, что в этой категории ему нет равных. И он еще долго будет королем 75-й категории. А с кем бы вы хотели увидеть поединок Алана? Напишите в комментариях. Артур тоже молодец. Он впервые выступил на турнире AMC и сразу завоевал второе место. Видимо, сказалась поддержка дорогих ему людей. Здорово, когда есть люди рядом, которые тебя поддерживают и в тебя верят. Двукратный
Лично мне очень понравилась борьба Хаджи. Такое впечатление, что он намеренно не хотел выигрывать быстро. Тем самым, наверное, он хотел проверить себя и доказать всем, что неудачное выступление на предыдущем турнире было случайностью. Алан стал первым чемпионом новой, малой абсолютки, с чем мы его от души и поздравляем. Второе место за Сарматом Дегуровым. Третье за Хаджимуратом Залоевым. Мне даже показалось, что Хаджи спрашивал в какие-то моменты у своих соперников: «Ты правда думаешь, что я отсюда тебя не вытащу? Нужно ли проводить малую абсолютку в дальнейшем? И кого в ней, на ваш взгляд, не хватало? Напишите в комментариях, друзья». Сармат Дегуров вообще стал настоящим героем категории 85, вырвавший победу у грузинского атлета на морально-волевых. Грузин раскладывал всех подряд, и только Дегурову удалось его остановить. Это было просто невероятно. Но за столом голод отвязан. Поздравляем Сармата с заслуженным званием чемпиона АМС и вторым местом в малой абсолютке. Вторым в категории 85 стал Виктор Шевеленко, который, кстати, смог одержать победу над Сарматом в предварительных поединках. Я думаю, эта победа для Виктора стала даже важнее чемпионского титула. Что касается 95-й категории, она была просто бомба, конкуренция просто зашкаливала. Здесь был и Артем Тайнов, который заставил здорово понервничать всех без исключения претендентов на награды, показав все разнообразие технических действий в борьбе. Но в этот раз чего-то Артему не хватило. В категории выступал Дзамбулат Сориев, Вадим Олейников и Зураб Тавберидзе. На прошлом турнире, кстати, Зураб был первым, и многие ожидали от него того, что он повторит свой результат. Но случился несчастный случай. Зураб, к сожалению, в поединке с Дзамбулатом Сориевым сломал руку и выбыл из борьбы. Желаем Зурабу скорейшего выздоровления и возвращения в строй. Дзамбулат уже был близок к призовой тройке, но ситуация с Зурабом морально подкосила его, как мне кажется. Но в целом Цориев был очень хорошо готов. Роман Филиппов и Георгий Таутиев измотали друг друга так, что, видимо, сил на остальные схватки у них просто не осталось. Роман несколько раз подавал апелляции, и спортсмены перебарывались и перебарывались. В итоге Георгий все-таки доказал, что именно он сильнее в этом принципиальном поединке. За вторым столом подана апелляция. В итоге Георгий в этот раз смог подняться лишь на третью ступень пьедестала. Вторым стал представитель Армении Арсен Хачатрян, а чемпионом категории стал Сергей Богословов. Сергей сказал, что победа далась ему нелегко, пылая с гонкой веса и тяжелые тренировки, и он был злым, но теперь все позади, и он добрый, и что готов часть выигранных денег потратить на шопинг жены. Куплю. И платье, и еще там, что попросит, куплю.
А мы переходим к 105-й категории. Первое место, в которой занял Сагов Ибрагим, проехавшийся как танк по своим соперникам. Конкуренцию ему так никто и не составил. Немного, конечно, поддержал его Алан Макеев, который очень прибавил с того времени, как я видел его борьбу на турнире ПАЛ в Москве. Слушайте, это спортсмен совершенно другого уровня. Я думаю, Ибрагиму будет не просто уже на следующем турнире. Алан сказал, что пока не может подобрать ключи к борьбе Ибрагима, но будет стараться. Друзья, уже 12 августа, сразу после моего дня рождения, мне, кстати, исполнится полтинник. Мы проведем турнир, на котором будут армфайты с участием спортсменов с ограниченными возможностями. Прошу вас помочь мне провести данные соревнования. Ваши средства пойдут на оплату проезда, питания и призы победителям. Денежные средства можно отправить по номеру телефона, который привязан к карте 8 920 177 55 61. И помните, добрые дела всегда возвращаются. Улетая из гостеприимной Осетии, в аэропорту я случайно стал свидетелем, как встречали бойца ММА Алана Саламова, который на днях стал чемпионом Лиги Хардкор. Вот так, друзья, нужно встречать чемпионов. На этом все. Но надолго я с вами не прощаюсь. Вас скоро ждут новые выпуски о турнире AMC, прошедшем во Владикавказе. Пишите свое мнение в комментариях, ставьте лайк, если понравится ролик. И не забудьте поделиться этим видео у себя на страничке в соцсетях. Это важно. Для вас работал чемпион мира по пара-армрестлингу Зинатуллин Руслан. Озвучил ролик на безвозмездной основе Берсеркер Курбанов Эрик. Автор сценария и режиссер Зинатуллин Руслан.